Выжженная земля уже в России. Вся авиация экстренно над Крымом. Все наступальные потуги россиян на задворках истории. Все heavy nuclear metal в руках Ким Чен Ина. Все самые свежие и актуальные новости дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Большие площади выжженной земли теперь в РФ. Все, как они любят. Обогрели морозов. С красы навсегда, точно и прицельно. Наши спецслужбы уничтожили на вражеском аэродроме Су-34 склад боекомплекта. Данные космической разведки радуют глаз и подтверждают космические феерические результаты работы наших спецслужб. Последствия огневого поражения военного аэродрома государства агрессора России Морозовская, в Ростовская 3 августа 2024 года уничтожен истребитель-бомбардировщик Су-34, сообщает Главное управление Министерства обороны Украины. Еще два российских самолета такого же типа, вероятно, повреждены обломками. Рядом с бортами зафиксированы воронки от взрывов. Также в ГУР проинформировали, что был полностью Уничтожен вражеский склад авиационного вооружения. От вторичной детонации российских боеприпасов на территории аэродрома и вокруг него видны большие площади выжженной земли. Как они приходят с этим на нашу землю? Четыре технических здания два ангара на авиабазе «Морозовск», расположенные в 265 километрах от линии фронта. Также получили четко заметные из космоса повреждения заявили в украинской разведке. 3 августа Генеральный штаб Вооруженных сил Украины сообщил об успешном поражении вражеского аэродрома Морозовский и иных военных целей в России. Отмечалось, что в результате поражения было зафиксировано попадание в склады с боеприпасами, где хранились в частности и те кровавые управляемые авиационные бомбы. В то же время информация о поражении ПВО и авиационной техники тогда еще уточнялась. Задание было выполнено силами и средствами Службы Безопасности Украины и Главного управления разведки Минобороны Украины в во взаимодействии с вооруженными силами Украины все вместе поделились с и отработали. Кроме того, украинские военные атаковали ряд нефтебаз и объектов хранения горюче-смазочных материалов российских оккупантов в Белгородской, Курской и Ростовской областях. И не только. И уже есть данные о попадании и последующем сгорании по меньшей мере двух резервуаров с нефтепродуктами. Примечательны и сами последствия поражения вражеской авиации и расстояние, на котором расположен Морозовск. Эффективную работу наших спецслужб анализирует эксклюзивно в интервью для нашего телеканала «Военный эксперт». Владислав Селеснев. Морозовск в 265 километрах по меньшей мере. Именно такое расстояние преодолели наши дроны. Это серьезная история. Такие расстояния, преодолевая мощную систему ПВО врага, наши дроны таки смогли реализовать эту операцию. Далее загибаем пальцы. Уничтожены Су-34 по меньшей мере. Два получили повреждения от обломков дронов, взрывавшихся на территории аэродрома, полностью уничтожен состав БК, это и ракеты до Су-34, и КАБы. Кстати, последние несколько суток Генштаб отчитывается об уменьшении применения КАБов. Если до этого речь шла о 100 и более, то сейчас это 70-75. Кажется, что эта компонента, взорвавшаяся на территории аэропорта Морозовск, она и сыграла роль. Произошедшее однажды будет повторяться. А вот рекорд в 1800 километров это расстояние, которое преодолели наши дроны и поразили два стратегических бомбардировщика, базировавшихся на территории аэропорта Оленя. Это прекрасный результат. На дно опустили таки под лодочку Ростов великие и ужасные АТКМС. Источники Астра подтверждают попадание ракеты Такамс по подводной лодке Ростов на Дону и по комплексу С-400 в Крыму в ночь на 2 августа, потому что эти ночи в Крыму давно уже ни ему, ни Путину и никогда ему, впрочем, и не были. Напомню, по данным Генштаба ВСУ, подводная лодка Ростов на Дону уже на дне стоимостью около 300 миллионов долларов повторила судьбу 30% некогда человек. Черноморского некогда флота Российской Федерации затонула на месте. Как во всех оправданиях Путина, а что случилось, да она утонула. Ростов, который уже на дне был носителем калибров, кроме того, в ночь на 2 августа существенно повреждены четыре пусковые установки ЗРК С-400 Триумф. Российская Миноборона эту информацию не комментировала. Странно. Почему же? Источники Астра в экстренных службах аннексированного времена Крыма сообщают, что всего в ночь с 1 на 2 августа в Севастополе и окрестности атаковали 8 ракет атака МС. Об этом плакал и Развожаев. Сбиты как будто бы были 5 из них. Две ракеты попали в подводную лодку Ростов на Дону, которая была пришвартована к причалу 13-го судна ремонтного завода Минобороны РФ в Севастополе. О точных последствиях и судьбе экипажа неизвестно. Еще одна ракета попала в комплекс С-400 около села Флотское. Осенью 2023 года Украине уже удавалось поразить эту же подводную лодку Ростов-на-Дону, после чего она была отправлена в ремонтный док а это и была пощечина по второй щеке. Сами же подставили и подставились. Представитель военно-морских сил ВСУ, капитан третьего ранга Дмитрий Плетенчук рассказал, что после первого поражения подводной лодки Ростов-на-Дону во временно оккупированном Крыму россияне перетащили субмарину в другое место и пытались отремонтировать. По мнению военного, сделать это было невозможно и так, и мы процесс окончить не дали, чтобы неповадно было, чтобы убирались из акватории и не их моря побыстрее. Подлодочка получила по первое число. Точнее, по второе, но куда пуще, чем в прошлый раз. Она получила существенные повреждения. Еще в первый раз, но пропагандистская машина россиян не знает стопа, и они начали выдавать в эфиры, как восстанавливают эту подводную лодку. На самом деле, в тот момент, говорит Претенчук, это показалось странным, потому что еще рекламировать свои действия это как-то необычно. Но для них пропаганда имеет большое значение. В результате получили вторую пощечину в тот же объект, объяснил Плетенчук. Он уточнил, что в силах обороны решили не рисковать возможностью восстановления этой субмарины и было принято решение вывести ее из строя навсегда. Этот объект был перемещен с места, где он в первый раз получил серьезные повреждения. Мы еще в прошлый раз говорили, что невозможно его восстановление. Но, тем не менее, дыры внешне они подлатали, чтобы, так сказать, плавучесть иметь. Перетянули, накрыли и начали якобы ремонтировать. Что ж, не поспели. Кто не успел кто-то опоздал, как говорится. Ни плавучести, ни живучести. Припоминайте, как 17 марта этого года тогда еще министр обороны РФ инспектировал работу командного пункта Черноморского флота. Тогда Кужегетович Шойгу поставил задачу проводить с личным составом и денно, и нож на постоянные тренировки по отражению атак противника, а также повышать живучесть кораблей. Что ж, не сложилось, не срослось. Россияне тем временем в панике спасают Крымский мост от неизбежной, как ни обкладывается захватывай баршами, как не кружи самолетами, кончины. оккупанты существенно усилили охрану этой незаконной лишней конструкции, подметил спикер ВМС ВСУ Дмитрий Плетенчук. И у них на это три причины. Во-первых, осознают, сколько веревочки не виться, сколько мосту не дотягивать, конец во-вторых, мост – это же символ великих имперских амбиций невеликого мальчика с пальчика Путина. И в-третьих, важный логистический инструмент. А с военной у врага там все сложно. Бледенчук отметил, что противник в Крыму использует большой перечень воздушных судов, которые только есть вообще в составе армии РФ. Целый зооавиапарк. Официально в Крыму все пять вражеских аэродромов в строю, но два из них почти не эксплуатируются и имеют очень низкий уровень активности. Однако воздушное пространство Крыма противник использует 24 на 7. Там авиация фактически заменила надводные корабли. В воздухе можно увидеть такой парк, что там будет весь перечень воздушных судов, который только есть в их составе. И это все модели вертолетов, которые существуют, в том числе в составе Черноморского флота РФ, это К-27, Ми-8, Ми-24, которые используются в первую очередь для обнаружения и борьбы с надводными дронами, контроля акватории. Также можно увидеть в воздухе Крыма различные патрульные самолеты противника, начиная от Б-12 и заканчивая самолетами семейства Су, среди которых

но не поможет, ибо силы обороны Украины ведут систематическую работу для вытеснения и российской тактической авиации. С Крыма подмещает военно-политический обозреватель группы «Информационное сопротивление» Александр Коваленко, что как будто бы сравнимо с изгнанием некогда Черноморского, некогда флота РФ. Сейчас, в 2024 году, происходит аналогичный процесс по аэродромам и российской тактической авиации в Крыму, который происходил в 2023 в отношении Черноморской флотилии. По словам эксперта, После того, как силы обороны смогут полностью вытеснить из Крыма российский флот тактическую авиацию системы ПВО, можно говорить и о высокоэффективном использовании F-16 для выполнения задач на территории оккупированного полуострова. Мы видели, как, начиная со второй половины апреля этого года по российским аэродромам, которые базируются на территории временно оккупированного полуострова Крым, начала прилетать. Сначала прилетели баллистические ракеты «Атакамс». Они выносили сначала именно компоненту ПВО большого радиуса действия. Сейчас уже прилетает и до звуковой компоненты даже дроны «Камикадзе», которые запускаются с территории Украины. Создаются все условия, чтобы им там было опасно находиться и действительно они пытаются эвакуировать свою авиацию я не удивлюсь если до конца 2024 года с российской авиацией в крыму произойдет то же самое что и с российским флотом они убегут с полуострова улетят сверкая пятками. В целом даже 10 истребителей F-16 эскадрилья могут решить немало тактических задач. И три ключевые беседы с нашими коллегами с радио New Voice выделяет авиаэксперт Валерий Романенко. У нас в целом для воздушных сил три основные задачи. Первая – это противовоздушная оборона страны. Понятно, что здесь без нее россияне просто все вынесут и разобьют обычными бомбами. Второй вопрос – это поддержка сухопутных войск путем уничтожения этих самых носителей КАБов. Сейчас россияне продавливают нашу оборону они не прорывают, а продавливают ее. Они кабами уничтожают опорные пункты, после этого идет мясной штурм, и если не удалось, вновь и вновь удар кабами. То есть насущный вопрос уничтожения носителей кабов. Так вот, уничтожить носителей кабов только путем воздушных боев. Все же, надеется Романенко, что мы получили F-16 с последними моделями ракет с наибольшей дальностью полета. И самолеты смогут уничтожить и сами российские штурмовики и носители кабов. И на паритетных условиях вести воздушные бои с российскими истребителями СУ-35, которые до сих пор могли бы просто уничтожать наши самолеты, даже не входя в зону поражения наших истребителей, например. Для этого пока что хватит и 10 самолетов, ведь нам еще предстоит провести боевые испытания этих самолетов, насколько они будут эффективны в тех самых боях с российскими истребителями. Если они эффективны, то да, нужно наращивать количество. Если не совсем, надо просить союзников поставить другие системы на эти самолеты. Урожайно начался для нас август, не дать не взять. Ильский НПЗ поразился также и был поражен беспилотниками в ночь на 3 августа в крае Краснодарском. По данным Астра, атака была совершена в ночь со 2 на 3 августа и беспилотники попали в вагоны на территории НПЗ. Возник пожар, пострадавших как будто бы нет. Судя по нашей эффективной отработке, по глубокому тылу противника и по появлению в нашем небе F-16, шансов на успешное наступление россиян в ближайшей перспективе приблизительно ноль. Туда они, собственно, вряд ли и собираются. Россия не будет начинать новое скоординированное наступление вдоль линии фронта на востоке Украины этим летом. Об этом говорят как западные аналитики, так и власти в Киеве, пишет издание Newsweek. О повторении широкомасштабного наступления по всей линии фронта, как в феврале 2022 года, пока не может быть и речи, говорит и представитель ГУРМО Украины Андрей Юсов. Однако Россия медленно, но неуклонно завоевывала территорию на востоке Украины за заявив права на город Авдеевка еще в феврале 24-го и двигаясь на запад в эти последующие месяцы. Войска, войска, Москвы потихоньку подошли к стратегическому оборонительному городу Покровск. И Украина постоянно сообщает об ожесточенных столкновениях на этом участке линии фронта. Но о феерическом прорыве россиян тут и речи быть не может. Также заявляют сейчас наши военные. Кладут трупы горами, бросают наступление всех и вся, а продвижение минимальные, отмечает офицер 59-й отдельный мотопехот сухопутной бригады имени Якова Гонзюка Сергей Цихоцкий. России не хватает более широких оперативных возможностей для проведения отдельной восстановленной наступательной операции в Донецкой области или в иных местах на фронте этим летом, отмечают аналитики. Эта оценка в целом правильная, соглашается и Ник Рейнольдс, научный сотрудник в области сухопутных войн в лондонском аналитическом центре Royal United Services Institute. Но ситуация хрупкая для обеих сторон и очень непредсказуемая, также отмечает он. Аналитики и официальные лица говорят, что Москва ведет войну на уничтожение, надеясь уничтожить бойцов и запасы техники Украины до того, как у Кремля закончится собственные ресурсы, в то время как западная разведка указывает на то, что Россия получала вооружение от Ирана, Китая, Северной Кореи. Москва быстро перевела и свою оборонную промышленность на военное положение и оперлась на огромные запасы законсервированной советской техники. Но они, кстати, тоже заканчиваются. Достижения России также были обусловлены большим количеством потерь среди ее личного состава. И в последние месяцы они теряют более 1200 бойцов в день погибшими или ранеными. По подсчетам Киева, Россия способна ежемесячно привлекать свои войска около 30 тысяч новобранцев. Но это же только компенсация. Украина получает значительную помощь от своих западных партнеров, в частности, военную технику. Но, несмотря на публичные заявления об обязательствах перед Киевом со стороны НАТО, возникают острые вопросы относительно будущих поставок военной помощи, если Дональд Трамп одержит победу на выборах в США. На пущу уверенность в наших силах как раз сейчас повлияют и F-16. Рейнольдс предполагает, что масштабное наступление со стороны России будет более вероятным уже в следующем году, хотя до этого времени Москва может попытаться провести дальнейшие менее масштабные операции. Наступательные толчки обычно происходят весной или летом, избегая сезона дождей, которые наступают сразу после зимы или поздней осенью. Танки и бронемашины увязают буквально в бездорожье. Бойтесь, россиянчики, биособачки, разведенные в американских лабораториях, уже здесь. На этих кадрах мы видим не фильм о будущем, а активное использование робота-собаки Unit 3 Go to Pro для разведки в городских боях, и это торецкое направление. При высоте в 46 см, в длине 68,6 см и весе 15 кг Unit 3 Go 2 может похвастаться поразительными характеристиками. Он оснащен камерой, фонариком и вращающимся, вращающимся на 360% лидерным датчиком. Кроме того, робота собаку приводят в движение 12 двигателей по 3 на каждую ногу, что позволяет ему плавно маневрировать на разных поверхностях и выполнять трюки, подобные трюкам настоящей собачки. Кроме того, робот поддерживает Wi-Fi 6 и Bluetooth, что обеспечивает бесперебойное соединение. Час-два работает в автономном режиме, с максимальной Скоростью два с половиной метра в секунду робопод способен передвигаться по сложным ландшафтам, включая лестницу и даже скалистые поверхности. Способность стоять и танцевать на двух ногах, а также выполнять сальто добавляет в его репертуар нотку мимимичности и развлечения для нас. Дональд Трамп назвал поддержку Путина фейком и пообещал Зеленскому добиться справедливого мира. Представление о том, что Дональд Трамп в российско-украинской войне будет играть на стороне Путина, а Камала Харрис продолжит политику Джо Байдена, неверно. Кто бы не победил на выборах президента ШАКИ, может рассчитывать на более решительную поддержку, чем при нынешней администрации. В последнее время Трамп уже действиями словами поддержал Киев, напоминает, разъясняет, говорит политико. Мнение о том, что возвращение Трампа в Белый дом будет выгодно для Москвы, основано на нескольких наблюдениях. Трамп заявлял, что прекратит войну в Украине за 24 часа, такое быстрое перемирие, ему скорее будет выгодно Путину, которая своего не отступится, но Владимир Зеленский и мы тоже никуда отступать не намерены. Сообщалось, что помощники Трампа подготовили план, разные планы, а задними снимки его говорят, что если он не пойдет на уступки, то есть мы, военная помощь прекратится о Москве, что если она не пойдет на уступки, то США вооружат нас до зубов. Но каким может быть результат такого давления не ясно. Республиканцы в Конгрессе полгода не давали принять закон о выделении 68 миллиардов на военную помощь Украине, и сообщалось, что на них давил Трамп. Но он прежде всего хотел увязать эту помощь с реформой пограничного контроля в США, которая для него и избирателей гораздо важнее. Трамп, мол, более лоялен диктатором. Во время первого президентства он встречался с Путиным, Ким, Ким Чен Ином, Си Цзиньпином и говорил им комплименты. Но значимых уступок в итоге, помните, не сделал, а в отношении России санкции так более того ужесточились. Кандидатом вице-президента Трамп выбрал Джеймса Дэвида Венса, считающего, что штатам нет дела до Украины. Но это лишь один аспект представления Венса. Он был выбран по внутри, а не по внешнеполитическим причинам. И если убрать весь этот шум и конспирологию вокруг Трампа и посмотреть на реальные действия, станет видна вероятность гораздо более благожелательного отношения к Украине, пишет редактор отдела комментариев политиком Magazine, сооснователь издания Politico Europe и эксперт по международным вопросам Мэтью Каминский. Во-первых, не Стоит забывать, что именно администрация Трампа начала поставлять нам в 2017 году противотанковые гранатометы «Джевелин», которые так помогли нам в начале войны и позволили остановить и отогнать бронированные колонны российской армии. Барак Обама, кстати, отказался вооружать Украину после захвата Путиным Крыма и поддержки сепаратистов и военных на Донбассе. Во-вторых, первым иностранным лидером, которому позвонил Трамп после объявления о выборе Венса и официального выдвижения кандидатом президента от республиканцев, стал Зеленский обращает внимание Каминский. И добавляет, люди, знакомые с подробностями их разговора, утверждают, что все прошло даже лучше, чем можно предположить по официальным теплым отзывам о их беседе. По их словам, Трамп называл сообщение о том, что он будет помогать Путину фейковыми новостями и пообещал Зеленскому добиваться справедливого мира. Этот телефонный звонок был не очень тонким посланием той части республиканской партии, что выступает против поддержки Украины. Мол, заткните рты, отмечает Каминский. При этом весной, добавляет он, именно Трамп обеспечил спикеру палаты представителей Майку Джонсону политическое прикрытие для одобрения пакета помощи Украине. Тот факт, что Трамп назвал этот звонок хорошим, означает, что его враждебность по отношению к Зеленскому – дело прошлое. Популистское крыло партии было против Украины из-за Трампа. Если же он не против, то и они за, говорит бывший посол США Украине Джон Хербст, который сейчас работает в Атлантическом совете и внимательно отслеживает ситуацию в Вашингтоне, в том числе лоббирование со стороны украинцев. Никто не знает, что сделает Трамп, зачастую даже он сам. За прошедшее десятилетие на мировой арене он отметился непредсказуемостью, транзакционным, а не принципиальным подходом к международным делам и склонностью к персонализации политики. Но главное, победа Трампа в ноябре не обязательно означает, что Украина обречена или что Путин спасен. Что касается Камалы Харис, то и она может оказаться более активным сторонником Украины, чем осторожный Байден и замедлительности и -за выделение вооружений постоянных ограничений на их применение в Киеве к его администрации испытывают двоякое чувство мы как бы и благодарны за поддержку но и раздражены немного из-за вечных задержек в год и более близкие к украинскому президенту люди пояснили Каминский выдвижение Харрис президенты Киев обнадеживает она член команды которую там хорошо знают но одновременно украинские власти хотят чтобы попав в Белый дом она стала действовать по-другому и это возможно отмечает политико она почти наверняка привлечет других людей и изменит подход к войне. На мирной конференции в Швейцарии на радости. Наша заявила о стратегической заинтересованности США в силовой поддержке Украины. Во внешней политике Харрис во многом остается чистым листом, отмечают Каминский и Анна Марис Лоутер, гендиректор аналитического центра «Новая Америка». В 2023 году она обвинила Россию в преступлениях против человечности, приведя жуткие подробности, в этом году детально объяснила, почему развязанная Путиным война уже стала поражением России. Харрис одновременно говорит о человеческих страданиях и интересах государства. Вероятно, из-за того, что прокурор должен одновременно надумать думать и о преступниках, и об их жертвах, добавляет Слоутер. Тем временем Харрис опережает Трампа в опросах. Результаты опроса CBS News свидетельствуют о том, что вице-президент Шай почти кандидат президента демократов на выборах Камала Харрис опережает своего оппонента-республиканца Дональда Трампа. Ее готовы поддержать 50% избирателей против 49% электората экс-президента. Проанализировав эти данные, журналисты пришли к выводу, что у Харрис есть дополнительные преимущества перед американцами, которых не было у действующего лидера Джо Байдена. К примеру, ее считают человеком с хорошим Когнитивным здоровьем. Но Трамп также сохраняет популярность среди избирателей. Он продолжает обещать им лучшую в финансовом плане жизни, сокращение количества мигрантов на границе. Следующие несколько недель могут оказаться решающими предвыборной гонки, подчеркивают в Что же может повлиять на то, куда качнется маятник поддержки американского избирателя? Мы спросили Максима Несветайлова, эксперта международника. И вот что он нам ответил. Один процент – это может быть и много, но лучше это представляет градация по штатам. Важны штаты, которые колеблются, и там Камала Гаррис показывает очень хороший результат, где с Трампом она на равных. Фактически из семи колебающихся штатов в пяти она одерживает победу по социологии. Можно сказать, что Гаррис начала свою кампанию очень мощно то, насколько ее компания яркая на фоне того, что делали они с Джо Байденом, это колоссальная разница. Энергия, разнообразие, привлечение большого количества не только традиционного Голливуда, но и тикток celebrity. Там сыпется целая куча трендов от известных звезд, которые поддерживают Камалу Харрис. В Твиттере также баталии. Она идет очень хорошим ходом. И не в последнюю очередь, потому что сам Дональд Трамп ей помогает. У него просто нету стратегии, и это уже очевидно. Российские агенты везде, прям как тараканы, и они могут шпионить за обучением бойцов ВСУ в Британии. Британских военных предупредили, что Россия привлекла шпионов для слежки за украинскими военными во время учений за рубежом и получения разведывательной информации. Об этом сообщает The Times со ссылкой на инструкцию, которую распространили среди военнослужащих Великобритании. Издание пишет, что российские спецслужбы провели интерес к специальной военной операции «Интерфлекс», во время которой тренируют 34 тысячи украинских солдат. Агенты РФ не только летали на беспилотниках над британскими военными базами, но и обращались к армейским инструкторам через интернет и лично, чтобы получить информацию. В ответ на эти угрозы Министерство обороны Великобритании приняло серьезные надежные меры для защиты военных объектов и персонала. Однако британские военные не исключают реальные угрозы шпионажа и патрульной деятельности, связанные с подготовкой украинских бойцов именно в Британии. Уязвимыми целями являются площадки для тренировки, воздушный морской порт и высадки, ключевые места размещения и объекты. И логистики. СБУ тем временем нейтрализовала масштабную агентурную сеть ФСБшников, готовившую удары по Украине. Контрразведка Службы безопасности Украины успешно нейтрализовала масштабную агентурную сеть ФСБ РФ, которая планировала ракетно-бомбовые и дроновые удары по шести регионам нашей страны. В результате многоэтапной спецоперации одновременно задержаны 9 российских агентов в Днепре, Запорожье, Сумах, а также в Донецкой, Одесской и Кировоградской областях. Кремлевские пропагандисты тем временем впервые показали видео. Видео как будто бы задержание Эвана Гершковича и Пола Вилана обмененных американских граждан. Телеканалы РЕН-ТВ и Раша Тудей опубликовали видео о задержании журналиста Wall Street Journal Эвана Гершковича и морского пехотинца Пола Виллана, который в ходе обмена освободили и передали США. По версии пропагандиста, видео подтверждают, как будто бы их вину в чем-то. Однако на кадрах, опубликованных в качестве подтверждения этой самой вины, Гершковича видно и слышно, что журналист обсуждает со своим источником детали публикации статьи в газете. Так, на одной из записей запечатлено, как журналист Эван Гершкович общается с человеком в ресторане. Собеседник заявляет журналист что принес секретные документы. Мы не будем даже писать, что мы видели документы, говорит Гершкович. У нас только будет анонимный источник. Нет, вообще не будет упоминания о таком. Мы вот этот подход тоже. Почему я сказала, стави дома, подход это типа сейчас просто интервью. Слышно такое. После этого к ним подходят люди в гражданской одежде и задерживают Гершковича, надевая за наручники. ФСБ заявляет, что журналист Wall Street Journal обратился к одному из представителей оборонного предприятия с просьбой предоставить информацию. Гершкович отвергал обвинение шпионажа, подчеркивая, что Выполняла обычную работу журналиста. Также опубликовано видео задержания бывшего морпеха Пола Вилана в декабре 2018 года. Утверждается, что на видео в туалете номера гостиницы «Метрополь» в Москве он получил от какого-то информатора флеш-карту с секретными сведениями в отношении кадрового состава ФСБ, пишет рен -ТВ. На записи нет звука. А словом, шили белыми нитками и черными намерениями, чтобы дать Путину возможность взять людей в заложники, дабы потом выменять их на своего киллера-убийцу Вадима Красикова. Больные и не лечатся. Наоборот, увы, прогрессируют, неся прогрессирующую угрозу всему миру. Под heavy metal. Пока еще живой, но, как знаем, потрепанный здоровьем и жизнью пухляш Ким Чен похвастался лично спроектированными ракетными комплексами, способными нести конечно, ядерные заряды. Для этого он организовал на территории военного учебного комплекса «Мирим» в Пхеньяне торжественную велическую церемонию, которая, как сообщает портал НК Ньюс, специализирующийся на новостях из КНДР, началась с государственного гимна в стиле heavy metal. На обнародованных фото с данного мероприятия можно увидеть 250, почему не 200, мобильных пусковых установок, которые, по словам местной пропаганды, спроектировал лично днем и ночью Ким Чен Ын. Судя по снимкам, каждый из них может нести по 4 ракеты. Вероятнее всего, речь идет об испытанных недавно Хвасонг-11Д. При этом представленное вооружение планируется разместить, конечно же, прямо на границе с Южной Кореей, что говорит о его малой дальности, но большом шантаже. Тем не менее, Сеулу теперь будет потенциально угрожать тысяча баллистических ракет. В то же время эксперты уверены, что возможности оснастить каждую из них ядерной боеголовкой у режима Ким Чен Ына пока нет. Кроме того, неизвестно также, сумела ли вообще КНДР произвести достаточно ракет для всех этих установок. Как бы то ни было, Ким Чен выглядел довольным. Да и фейерверк прошел на славу. В свою очередь, в СМИ появился очередной повод порассуждать по поводу ядерной угрозы из-за комплексов северокорейского вождя. Лучше помалкивать и казаться дураком, чем открыть рот и окончательно развеять сомнения. Марк Твен. Ирина Услова, наша программа 20 минут, друзья. Завтра буду ждать вас на этом же месте. Увидимся и победим.